Вот, подожгли. Когда слил катку в Бравл Старсе. Когда слил катку в Бравл Старсе, чисто твой пукан. Просто это так... Или в КС. Так вот подгорает от КСки, когда против тебя глобалы попадают. Уже тут жар чувствуется. С 10 метров жар идет. Прикинь, если туда... Вот прикинь, как Жанну д'Арк там... Жанну д'Арк вот так вот сжигали. Это ж вообще, ну... Просто смотри, Просто смотри. Это они просто... Он больше тебя. 2 метра. 2,5. Дима, просто посмотри вот вверх туда. Смотри, какие там частицы вылетают. Как красиво. Ты давай быстрее выкладывай, сфоткай меня, я хочу сфоткаться. Сфоткаться она хочет. Давай быстрее! А надо 60 секунд подождать. Эх, ты остановить не мог.